Снайпер стрілець одинак, чий постріл майже напевно означає смерть для ворога. Про штатну зброю військових снайперів в Україні говоримо сьогодні, а точніше про недоліки снайперської гвинтівки Драгонова і як їх позбутися. Если говорить о винтовке СВД, которая у нас на вооружении сейчас, да, то она как бы к снайпингу никакого отношения не имеет к сегодняшнему. Да? Только название, снайперская винтовка. Это оружие прошлого века. СВД же разрабатывалась в 50-60-х годах. И надо понимать, что в то время человечество было немножко ниже, чем сейчас, реально. Да? Причем сантиметров на 5-10. И приклад СВД он разрабатывался под среднестатистического бойца. И сегодня по факту мы имеем результат. Да? Этот приклад большинству людей короткий. За счет того, что он короткий, люди получают вот такие вот пометки на лбу, потому что приходится прижиматься близко к прицелу, и от отдачи получаешь в лоб. Плюс, кроме этого, неудобно целиться. Когда бойцу неудобно целиться, выстрел становится неточным. Мы ищем варианты простые и недорогие, потому что нам надо делать сотни винтовок. То есть вот вариант китайский тыльник для СВД, который одевается на приклад и увеличивает его на, удлиняет на 5 сантиметров. Результат от этого, ну, как бы, непревзойденный, скажімо так. То есть, держать її удобнее, можна проще встановлювати прицел. Мені, наприклад, з моїми длинными руками вже удобнее держать винтовку. Я вже не боюсь получить прицелом в глаз, соответственно, стреляю розслаблені і точніше. Бути влучним і непомітним головні завдання снайпера. Однак, яким би ідеальним не було маскування, постріл завжди демаскує позицію стрільця. самое ценное, наверное, из наших доработок – это супрессор. Изначально он вообще не был предусмотрен для СВД, потому что, опять же, исходя из той специфики и, скажем, доктрины военной этого времени, вот, а на сегодня он просто необходим. Проблема в чем? У СВД нет резьбы на стволе. То есть с фронта притащить винтовку на завод практически нереально. Да? То есть мы имеем возможность только нарезать ее где-то на месте. И вот как бы Инженеры отечественно изобрели вот такой вот вариант нарезка резьбы прямо поверх пламегасителя. Специальная вот такая плашка, которую для нас разработали, она одевается на ствол. За счет того, что здесь есть два кольца, одно нарезающее, одно центрующее, получается эта штука сидит очень плотно. И действительно можно нарезать в полевых условиях резьбу. И устанавливается вот такой вот супрессор. Встановлення супресора на гвинтівку робить її, по-перше, не такою гучною, а по-друге, глушник гасить полум'я пострілу та зменшує віддачу. Проте, навіть найкращий глушник не допоможе, якщо снайпер не зробить того єдиного влучного пострілу. А без якісної фіксації зброї це нереально. Слідуюча проблема з сошки. Опять же, ані не були предусмотрені для СВД. Ну і вопрос стає, як їх сюди взяти і як їх сюди прикріпити. Задача снайперской винтовки сделать выстрел так, чтобы ствол был в висящем состоянии, да, то есть ничем не подпирался. Ну и соответственно возникло вот такое вот решение. То есть, видите, на ствольную коробку крепится такой вынос, который позволяет сюда крепить любые современные сошки. И при этом получается, что часть вот ствола у нас как бы полностью вывешенный, И выстрел таким образом с таких сошек. Получається гораздо точніше, ніж вистріл або з руки. Снайперська гвинтівка Драгунова вже давно застаріла і потребує заміни. Однак замінити всі наявні у війську гвинтівки на нові іноземні чи навіть вітчизняні зразки поки що неможливо. А тому апгрейд чи не найкращий вихід?